вытащил. Все подробности позже. Цепь тут уже новая, мененная. Разберу, отчет будет. Снял вкладыши, потертые. А вот он стук. Ну, тут пиздец, конечно. Распредвал, пиздец. Сейчас еще кое-что покажу. Смотри. Набита тройка. А здесь видно, что старый. И тот старый. Вот он его провернула нахуй. Почему-то. Такие маленькие дырочки, да, смотри. Так, эти тоже потерла чуть-чуть. Но вкладыши беззамковые. Стандарт. Лить сюда надо, только синтетику. А вот я нашел и причину. Короче, это вот так стояло. Это вот так вот. Ну смотри, и он не подходит. Как один только застучал, и этот не подходит. Где ты? А вот если этот сюда поставить. Идеально. Какой-то долбоёб, блядь, перепутал крышки. Ты представляешь? Пиздец. Загубили мотор, нахуй. Вот это идеально. Пиздец. Ну вот видно же, что она явно не отсюда. Вот это здесь должна была быть. Пиздец, блядь. Короче, задирчики есть небольшие.
Блок гильзованный. Ты же задир. Маленький моторчик такой. Ты представляешь? Вот она керамика. А смотри, что с катализатором. Дырка нахуй, он весь расплавленный. Половины нету, даже больше. Просто чуть-чуть осталось.